С вами Изумрудик, и мы продолжаем продолжение истории Сиреноголового. Теперь мы сейчас посмотрим, что Сиреноголовый для нас приготовил. Что? Вы видите это? Кровь повсюду. Откуда тут костер? Это все Сиреноголовый. Блин. Так, табличка. Так, а табличка поставь лайк на месте. На месте. Что это? Этой таблички не было. Я тебя убью. И улыбочка. Улыбочку такой поставил. Да, это, конечно, красиво. Давайте посмотрим, куда ведет кровь. К шахте? Не понял. Что там могло измениться, ребята? Цвет как стоит, так стоит. Красных факелы. Ребята, вот что изменилось. Красный факел все еще стоит. Ну, точнее, факел красного камня. Блин. Блин. Все, я ухожу с этой чертовой шахты. Бежим. Бежим. Сиреноголовый тут все еще стоит. Так, ну таблички вроде бы на месте. Это хорошо. Ну что ж, ребята, будем дальше смотреть продолжение. Всем пока.